You tell me that you're ready, but you just don't know. My eyes are getting heavy and it's starting to show. Never seen it coming, never seen a thing. Maybe I get through whatever's coming on me. Бабки давай. На полька хватит, Машину давай. Жениху. Вот. Где там еще будут? Барышни наши. Барышня.
завода в отделе ЗАГС Красноармейского района управления ЗАГС Краснодарского края в полном соответствии с семейным законодательством Российской Федерации с вашим взаимного согласия в присутствии родителей и гостей ваш брат Денис Александрович и Алина Валерьевна зарегистрирован. Объявляю вас мужем и женой. Свидетельство о заключении брака. Документ, подтверждающий признание семьи государством и обществом, утверждающий новые права и обязанности супруга. Этот документ выдается один на двоих. Его судьба зависит от вас. По взаимному проявлению воли супруга присваивается общая фамилия мужа. На Руси издавна существует красивый обычай. В день бракосочетания молодые супруги обмениваются обручальными кольцами. В знак бесконечной любви и верности предлагают и вам обменяться обручальными
singing songs and I sing along. Я хочу вручить медаль зятю за терпение, потому что мужику главное терпение в семейной жизни. Очень сложно терпеть женщин. Скажите, пожалуйста, есть кто знаменитая, это симпатичная, черноглазая, это такая подорвавшая, фигуристая девушка. Кто? Как? Мама вас зовет, идите, поцелуйте, мама, сын! Они связаны по два. Ребят, подходите и возьмите каждый по фужеру. У кого с кем фужеры связаны, тот с кем пьет на брудершафт. Алечка и Дениска, поздравляю вас. Сегодня у вас праздник. Вы его старались провести как можно весело. Вам помогали ваши родители. Ну и мы какое-то участие принимали. Я хочу вам пожелать, чтобы сегодняшний день оставался у вас на всю жизнь таким же праздничным, радостным, веселым, чтобы у вас были друзья, чтобы вы не забывали родителей и чтобы все у вас было хорошо. Поздравляю, дети. Мы вас любим. Дорогие мои внуки, Денис и Александр, желаю вам счастья, желаю вам хорошей любви, чтобы вы всегда любили друг друга, уважали друг друга. Счастья вам, здоровья вам, и чтоб я дождалась правнука. Ну ты ж был вчера Васей, а сегодня Денисом уже стал. Алечка, слушай, поздравляю вас. Сегодня веселимся, завтра уже работать надо. Уже сегодня ночь. Нет, вы ж не забывайте. Гулять и гулять, сколько ж можно. Счастья вам, здоровья, любви и всего. Не забывайте деда только. Берите его всегда и везде, чтобы он был рядом с вами. А то ж вам скучно будет без меня. Удачи, здоровья. Ну и, так сказать, самого ненасытного секса. Для начала. I could stay awake just to hear you breathing. Watch you smile while you are sleeping, while you're far away and dreaming. I could spend my life in the sweet surrender. I could stay lost in this moment forever. Every moment spent with you is a moment I treasure.
Этими двумя песками.
и создадут этот неповторимый рисунок. This is only happening